признаться, уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру. На ель ворона взгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась, да позадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит и говорит так сладко, чуть дыша: голубушка, как хороша! Ну что за шейка, что за глазки, рассказывают тут прямо сказки. Какие перышки, какой носок, и верно ангельский должен быть голосок. Что, ежели сестрица при красоте такой и петь-то мастерица, ведь ты б у нас была жар-птица. Вещунина с похвал вскружилась голова, от радости в забу дыхание сперла, и на приветливые лисицами слова ворона кар! Каркнула во всю ворона. Сыр выпал, с ним была просто.